будем проверять температуру в коробке. А потом сколько выходит сюда, наверх. Сейчас температура в данный момент 20 градусов, 21. Внутри уже начало подниматься. Здесь 20-очка и крышка 20-очка. Сейчас наберет где-то 400, где-то нам надо набрать и посмотреть там полчаса, минут 40, как будет снаружи, какая температура будет. Сейчас мы проверяем постоянно на точку, греем 800-900 градусов. Но это неправильно, надо делать по-естественному. Вот так вот. Внизу открыты коробки, чтобы дышало. Сейчас посмотрим, подымется, сколько подымется, и снаружи температура. Он уже 23, где-то минуты 3. Потом я дальше сниму.